Нередко пациентов беспокоит данная проблема, связана с разными причинами. Сегодня был прооперирован пациент с жалобой на храп и на апноэ сна. Чтобы диагностировать данные проблемы, мы провели пациенту, естественно, осмотр лор-врача, консультацию сомнолога, также провели сомнографию. Все эти исследования можно провести в нашей клинике и выявить степень апноэ, причину храпа выявить и так далее. Далее было выявлено, что у пациента есть ряд причин, связанных с лор-патологией. Это искривление перегородки носа, также хронический двусторонний гайморейтмоидит, вазомоторный ринит и гипертрофия мягкого неба и гипертрофия непосредственно небного язычка. Мы провели пациенту хирургическое вмешательство в объеме септопластика, вазотомия, двусторонняя гайморотомия и непосредственно увалоплатофарингопластика, для того, чтобы не было обструкции непосредственно верхних дыхательных путей, чтобы воздух во время сна через нос проходил нормально и не было никаких осложнений. Естественно, храп может быть по разным причинам. Естественно, это и нарушение носового дыхания, и гипертрофия мягкого неба, гипертрофия небного язычка. Также может быть гипертрофия непосредственно небных миндалин. Также может быть храп и апноэ могут возникать и по причине набора веса резкого. Для того, чтобы установить точную причину, нужно прийти на осмотр. Первичный осмотр, естественно, нужно провести у лор-врача, чтобы выявить, нет ли проблем с лор-органами, а дальше уже обратиться к сомнологу для проведения ряда других исследований, которые входят сомнография, куда входит слип-эндоскопия для выявления и верификации степени апноэ и причины нарушения как раз-таки прохождения воздуха. Данный объем операций можно проводить одномоментно, то есть в несколько этапов во время одного наркоза. Пациенты после хирургического вмешательства находятся у нас в клинике сутки. По истечению госпитального периода пациент выписывается под амбулаторное наблюдение лор-врача.